Всем привет! Вы на канале Анютик Найс. Со мной мой пес Тоша. Поздоровайся, Тоша. Вот. И сегодня я вам расскажу о Тошке. Так, родился он 6 сентября 2014 года. Ему 4 годика уже недавно исполнилось в сентябре. Вот его паспорт. Я его сейчас поближе покажу. Так, вот так он выглядит. Вот. Вот. Что мне дать? Смысл? Вот тут прививки. Тут тоже прививки. Тут от Кристоф. Но это, думаю, не обязательно вам знать. В общем, вот тут все такое написано. Вот сейчас покажем игрушки. Тетка утка. Это тетка утка. Тетка утка. Еще такой мячик есть. Тоже любит с ними играть. Но сейчас он не хочет играть. Еще есть вот такая корова. Вот такая вот игрушка. Мячик. Но это далеко еще не все игрушки. Еще есть вот такая косточка для десен. Прикольно. Еще он кушает вот такие лакомства. Вот. Мы такие решили попробовать. Обычно он триол не ест, он обычно ест деревенские лакомства. Вот такие вот. Вот там немножко осталось. Вот, смотрите. Сейчас мы дадим. Все, он пошел. Тоша родился в Нижнем Новгороде. У Тошки, как вы видите, золотистый окрас, золотисто-коричневая грудка у него беленькая. Вот видите, белая. Еще смотрите, какие он знает команды. Сидеть. Молодец. Лежать. Лежать. Молодец. Сидеть. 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 Леву. Молодец. А другую. Другую. Молодец. Молодец. Дай другую. Молодец. Голос. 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 Молодец. Так. Служить. Две лапы. Стоп. Две. Молодец. Вы сейчас видели все команды, которые знает. На этом все. Подписывайтесь на канал.